Stress. Thank <laughs> Мало нам и да? Что? А я не узнал его. Папа, я тебя не узнал. Ты совсем стал молодой. Да. Юный даже.

Так, сколько? Давайте определимся, сколько будем ждать. Минут пять хватит? Давайте пять минут, подождите, пожалуйста, я вас прошу. Пожалуйста. Давайте минут, за десять минут. Давайте. Давайте. Так, Ирина Николаевна, что у нас? Летнее время, да? Идите, типа пожалуйста. Что? А? а кто был Таня, Татьяна да. Васильевна? На комиссии все те, кто были, они здесь? Да. Комиссия состоялась, да? Какого? Сейчас пускай еще раз Елена Николаевна пройдет. Где там что-то? Посмотрите на свои часы. У нас э, 10 минут на наших часах. Где-то 6-7 минут, да? Оно... 7 минут, да? Ну, 10 на 7 это здесь пока. 10 на 10, то есть 10 минут там. Давайте тогда до 10 минут подождем еще, потому что надо себя трошки уважать и не унижать. А ну Наташа посчитает. Сегодняшнее число, согласно закону, плюс сколько? 20 рабочих дней, да? Оно считает, когда это будет у нас. На когда? 18 июля. Календарный или рабочий? Рабочий. Рабочий. Так, уважаемые коллеги, уважаемые присутствующие, давайте, чтобы было правильно и чтобы было по закону, я прошу регистрироваться. Прошу регистрироваться. Посмотрите по регистрации, может кто-то есть, а карточка не сработала. Внимательно прошу посмотреть. Уважаемые, 21 у нас здесь. Кто-то может быть, посмотрите себя, хоть оно в большой роли не играет. Что у нас? Еще раз сделайте регистрацию, пожалуйста. Я думал, что дверь открывается, еще депутаты заходят, а их нет. Ну что, уважаемые товарищи, сессия неполноважная, поэтому давайте так чтобы и себя уважать, и чтобы людей, жителей города не дразнить. Наверное, даже ситуация в стране мало кому чего и в чем помогает. Ничего, будем делать выводы. Я вижу, что много вопросов каких-то не согласовано, поэтому каждый лоббирует свои интересы. Но это жизнь. Ничего, мы постараемся сделать так, что будет у нас порядок. Нет смысла больше ждать. Э, Наталья Александровна, если сегодняшнее число и плюс, согласно закону, 20 рабочих дней, когда у нас, не нарушая закон, может состояться следующая сессия? 18 июля. Значит, тогда я, как городской голова, уважаемые коллеги, здесь голосовать нам не придется, потому что у нас сессия неповноважна. Сегодня сессия не состоялась. Будет вновь подписано распоряжение, согласно закону, сегодняшняя дата плюс 20 рабочих дней. Это у нас получается 20 и 19... 18, 18, 18. Какой день у нас получается? 18. Пятница? А, тогда нормально. Я думал, что на четверг сделать, у нас не получится, да? Тогда мы 48-ю сессию, которая сегодня не состоялась, переносим на 18 июля. 2014 года на 10 часов утра в этом же зале. До свидания, будьте здоровы, всего-всего доброго.